ребята. Сегодня мы поиграем в это заброшки. Будем играть в бейстик. Там, короче, надо 2 частика. Можно их еще покрасить. Короче, сейчас я вам все покажу. Так, блин, ну она у меня не скачана. Я знаю картину. Там желтый и синий мечами. Вот так сейчас есть. Ну, кому-то лобит, давай. Дуе есть стик маны. Так, где же? А вот они. Скачать. Все, ждем, пока скачается. Спустя 5 минут. Скачалась, да, скачалась. Моя рука. Ладно, другу. Ладно. И такая рука сойдет. Мне ж не больно было. Ладно. Ладно, больно. Просто надо ее вылечить. Хорошо, что я знаю заклинание. Рука вылечись, без скоро будет больше опять не болит. Вот такая же, как была всю жизнь. Ну, ребята, готово. Теперь играем. Вот, видите, что тут? Вот это игра круто. Куда мы не смотрим? Кстати, я вам раскрою свой секрет. Вот карта. Это моя карта. Вот, видите? Крутая же. Сейчас вам покажу. Может, я там магу ставлю. Да нет. Ладно. Давайте играть. У футболочек. Играем. Вот это. Они сейчас упадут же. Красный ты выиграл. Вот бак, видели? Что это? Я не буду эту вашу иголку. Теперь надо потренировать. Тренировка. Красный ты где? Вот. Погнали, красный. Я красный, я должен быть сзади. А ты пока там будь. Ты куда полетел? Все, погнали. Красный, бей его. Дайте мужичка. Ну я сильнее тебя, смотри. Дайте мужичка. Отвали. На. Где моя сосиска? Сосиска? Сосиска, сосиска. Бей его, дайте мужика. Я с ними лично разберусь. Дайте мужика, на мужика. Да я люблю повторять слова, как вы не знали. Укатвайчик, это для них бомбанчик. Я полетел. Твоя леталка убивает всех. Меня щупнул. Дайте мужика. Дайте мужика. Ведь у мужика не помогла. Отвали. На гитаре. Дайте мужика. На тебе. Бей его. Улетай. Дайте мужичка. Лови гитару. Я разберусь. Я сам разберусь. Полетей. Это твой друг, что ли? Да. Дайте мужика.
своего брата убил. Ау! Ай! Я почти сдох. Бежим, бежим! Где музыка? Ой, привет. Бежим. Отваливаем. Отвалили. Все, я натренировался. Важник где? Зависла. Игра зависла. Ну, блин, зависла. Выходим. Ну что поиграть? О, Митей. Митей. Все. Вот она, Митей. Хотя, может, это не она. Надо же идти в школу и посмотреть, какая она. Так, пропускаем. Пропускаем. Так, все. Смотрим. Компьютер включаем. Андрей 2002. Вводим. Так. И смотрим. А, да, это так. Митей Холлоускейп. Скачать. Она 2016. Ладно, пофиг. Ой. Ставим ок. И скачаем. Все, скачивайте. Все скачалось. Нет, не скачалось. Скачалось. Наконец-то. Спустя долгих 100 лет. Хотя не 100 лет. Можно просто потыкать. Ой. Зачем я это делаю? У меня и так все кнопки в крови. И где моя сосиска? Проходим в первую. Сегодня работа немного затянулась. Мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице было метель. Вот я опять. Вот я метель. Нужно выбираться отсюда. Надо. Извините, жалуюсь. Лоточек берем. Знаете, что с ним делать? Не знаете? Тогда смотрите. Берем лоток в руки. Который шумит. 3, 2, 1. Черт. Учитесь, спидранить. Просто спидран. Вот такой. Нужно поскорее вернуть. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Смотрите. Так, во-первых, ребят. Дед Морозин. Дед Морозин. Бупосин. Что-то здесь не так. Что тебе не так здесь? Какое тебе не так? Входи. Видимо, показалось. Тебе показалось. Входи. А я пока. Это пиратам нужно уже чем нужно. Кстати, он и, наверное, положил провода. Помощи. Потом еще у меня видим ванну. Джей Клаун. Ой. Вот он полой. Так что открыть дверь. Вот. Сейчас будем шуметь. Шумим. Нет. Вот, наверное, шум. Просто что-то упало. Так что я закрываю дверь. Мы же ходим назад в клетку. Ой, привязали еще немножко. Ну и чё, кстати, знаете, что он просто может проверить? Тут цифры появятся. Ждем. Просто спим. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
поддергивайте. Он уклал. Значит, нужно было очищать его. Так что в туме? Опа, чистые килки. А, нам пригодится. И это чистые килки. Мы готовы проходить мутей? Самое главное, нам рычаг нужен. А то я помню, смотрел какое-то видео, там, короче, проиграл, потому что рычаг же был не он, и играла того раз у него. Там мы пошумели. Школки стекла. Ничего. Фигня. Подсказка. Подсказочка, ты работаешь, я помню. Я знаю, зачем он. Все, ребята, мы еще брали килку. Белкой, да? А нет, мы не бросили. Нет, это надо. Не даю дом. Тра-я-я, цапаява, чуба-му-му-мэ. Тра-я-я, тра-я-я. Ой. Ну его там оказывается тайник. Кто знал? Надеюсь, кто. Чпочковичек. А он вот я знаю, чем соль. Вот точно собирай килку. Я попался, извините. Так, открываем его тайник. Он, а нет, не просвечивайте. Кто-нибудь вообще доказал, что у него тайник? Что килка собрана? Килка. Теперь надо слить воду. Убьем эту штуку. Я знаю, зачем нам. Прицепить. Подсказка. Все, я выполняешь мои подсказки. Ну. А рычаг-то где? Подсказка. Наверное, еще умеет. Надеюсь, он не заметит, что это умеет. Ну-ка. Понятно. Понятно. Наверное. О, подарок. У меня подарок. Вот он. Что это? Что-то здесь не так. Что тут не так, ребят? Видимо, показалось. Да, это да, показалось. Все, нашел. Берем рычаг. Все, ребят, мы сбежали. Стой-ка. Найти вон ту штуку. Тут кто-то умер. Лифи! Мы готовы пройти. Открываем дверь. Включаем электропитание. Google стоит явно отключи электропитание. И отключить. Можно туда не зайти, а то Твою же мать! Ну вот укаемся.
Все, ребята, мы вошли. Победа. Давай быстрее. Да правда, надо быстрее лифтику. И чапулки. Не-не, пошел ты нафиг. Не буду открывать тебе дверь. Я знал, что ты маньяк делать будешь со мной тогда. Все, бай-бай. Ребят, мы прошли. Мы построим. Чё? Где ты, черт возьми? Я уехал. Сам ты будешь плохо. Я украл у него белую. Ой, то есть скрепку. Что я сбежал, ребята? Я сбежал. Ну. Что? Все, ребят, всем пока.